В сегодняшнем видео мы будем заниматься заменой прокладок клапанной крышки. Я уже заказал, они даже мне уже пришли, вот они. Также я сейчас проверил уровень масла, потому что я это делаю почти каждую неделю, один раз, то есть проверяю, есть ли масло или нет вообще. Вот, сейчас мы заедем на мойку, помоем машину, затем мы отправимся менять прокладки клапанной крышки. Погнали! Итак, приехал после мойки уже в гараж. Вот такие прокладки на клапанную крышку. Значит, на левую и на правую бошку. И вот такие колечки. Сейчас сначала разберем эту сторону, ну и затем приступим к этой. Также купил нефраз и клапанную крышку промоем нефразом, чтобы не было масла. Ну и посмотрим, в каком состоянии свечи. Погнали! Итак, мы разобрали уже эту сторону, то есть старая прокладка, все сняли, свеч выкрутили. Вот там видно масло, вон там масло, сейчас это все устраним. Это я не стал снимать, вроде более-менее кое-как снял, без снятия форсунок. Надеюсь, также и поставлю. Сейчас мы это все протираем, также протираем клапанную крышку и собираем все заново. Так, прокладки я на клапанной крышке поменял, и с этой, и с той. В принципе, все было тяжело. То есть форсунки я не снимал, просто открутил, получается, проводку форсунок и наверх поднял. Вот. Также, в принципе, вроде нигде не протекает, но вот на этой башке сорвался резьба. То есть резьба болта, а именно где вкручивается. То есть, получается, когда я начал закручивать, прокладка села на место, и болт просто выскочил. Вот. И смотрю, резьба на болте. Ну, я герметиком все подмазывал, не знаю, будет протекать, не будет, надеюсь, не будет. Также будем сейчас менять у дверятки топливный фильтр. Вот. Как-то так. Короче, вот так вот герметиком прошелся, вот тут, считай, вот этот болт, вот этот не хочет закручиваться вообще. И получается пропускает, и не знаю, что с ним делать. Вот думаю, может маленько наколхозить, сейчас сделать как на него намотать изоленты, просто закрутить. Вот. Попробую сейчас так сделаю. Потому что, ну, блять, масло подтекает вообще. А чтобы болт начал нормально закручиваться, это надо разбирать голову, проходить метчиком. И только потом. А это геморрой вообще какой. Итак, это следующий день. По итогу у меня на блок цилиндров нету резьбы. То есть у меня сейчас масло подтекает, я вам вчера говорил. Изолента не помогла, мой колхоз. Вот. И по итогу съездил в сервис, пока не дозвонился до того мастера, который может это сделать. То есть я не хочу снимать блок цилиндров, а попытаюсь просто как-нибудь рассверлить и нарезать новую резьбу. Вот, но сразу скажу, я тут вообще ни при чем, потому что я только наживил болт,
только подтянул, у меня прокладка встала на место, и болт просто вылетел. И когда болт я посмотрел, на нем резьба. Либо мы сами сделаем на работе, то есть измерим штангелем сколько болт, может там 5 или 6, отверстие, и просто сам высверлю и нарежу. И все. Также заезжал коробочником. Я вам хотел вчера это рассказать, но времени не было. Заезжал коробочником, мне не понравилось, как работает коробка. Сейчас жарко, и получается такое то, что газ нажимаешь, и коробка просто не переключает. Мотор ревет, и как будто она буксует. Это вот именно на горячую почему-то. Они подключили диагностику, попросили включить зажигание и нажать полностью педаль в пол. Я это все сделал, и получается вольтметр показывает, а коробка с дросселем почему-то пишет нет ответа. Вот. Также поинтересовались, работает ли у меня передний вентилятор. Я сказал, нет, не работает. Он говорит, возможно, то, что может перегревается на горячую. Ну вот, типа, попробуйте починить вентилятор передний, ну, типа, дополнительно. Этим вопросом тоже займемся. Также завтра я записался на диагностику редуктора, посмотреть, есть ли люфт или либо нет люфта, чтобы они точно сказали по поводу люфта редукторе. Вот. Также буду еще раз им задавать вопрос по поводу коробки, почему, потому что у меня коробка пока на гарантии, и не хочу, чтобы после гарантии коробка тоже пришла. Вот. По болту я вам рассказал, будем это переделывать. Также сейчас я снял аккумулятор, чтобы скинуть все ошибки, и съездил на заправку, купил примерно 3 литра бензина. Хочу еще раз самостоятельно почистить РХХ, потому что обороты плавают, и непонятно из-за чего они плавают. Также я заметил, что на горячую какие-то звуки посторонние есть в моторе. Из-за чего это, я не знаю, и может мотор реально умирает уже. Но хотя работает он ровно, и тяга в принципе есть. Вот. Но на горячую вообще адские какие-то страшные звуки. В итоге снимаем РХХ и просто замочим его в бензине и немножко подождем, чтобы он там повалялся в бензине. И затем все это поставим на место. Но на это, наверное, я уделю, наверное, часа 5-6, просто пускай РХХ замоченный будет, а потом уже ближе к вечеру я это все поставлю на место. Ошибки сейчас скидываются, вот, и сейчас проверил еще в масле в колодце есть или нет, в колодцах сейчас все сухо, вот надо только один болт установить. Судьба так решила, оставила их, ведь так много пришила. Мы стиль не на шифра, глубже взгляни, и там утони, оставив проблемы. Ну и вот, по итогу я снял РХХ, горячий только. В одном видео я видел то, что чувак на драйве говорил, что РХХ должно поворачиваться вместе с твоей рукой. Вот так, то есть я поворачиваю, РХХ тоже должно быть. Но он так не поворачивается, только вот так. То есть вот я сильно делаю, вот он поворачивается. А вот то, что я вот так плавно делаю, он нет. Но у него именно РХХ, он говорил, ну видно, что здесь грязно. Только хотя мы промывали, но это без толку. Сейчас я его в бензине попробую. Но чувак вот именно говорил, то, что когда он поворачивает влево и вправо, у него РХХ тоже влево и вправо. А у меня приходится вот так сильно делать, и вот только из-за этого. Возможно, плавает оборот из-за этого, как, кстати. Потому что он же должен плавно, а получается... Ну, вот так делаешь тоже, но он немножко щелкает. А вот так не хочет. Сейчас, получается, замочим РХХ. Также почистим резинку от него, потому что она в герметике. Ну и вечером с вами увидимся. Итак, друзья, это следующий день. Вчера, как вы видели, мы чистили РХХ. Я фотографию прикреплю, какой был бензин до и после. Вот, РХХ поставил и решил с другом прокатиться, сделать 2 круга вокруг дома. Вот, и по итогу, когда подъезжал на стоянку, у меня из-под капота повалился
завтра. Итак, это следующий день. Я уже приехал с работы, и мы сделали вот так. То есть это болт М6, где-то в плюсе, наверное, 6,2, 6,3. М6 прошли резьбу, потому что резьбы не было. И на резьбовой герметик мы просто закрутили все. Сейчас мы просто прикрутим это к распредвалу, а завтра я уже буду собирать полностью всю машину. Потому что герметик пока резьбовой еще до конца не высох. И масляный канал не забит. То есть все видно, прямо если вот так вот смотреть, все нормально. То есть сейчас мы ставим, прикручиваем его к распредвалу, а завтра я уже буду собирать, потому что, еще раз говорю, герметик резьбовой еще пока не застыл. Вот. Ну и все, и затем мы отправляемся на мойку завтра, моем, и будет видно, что дальше будет. Итак, я уже все поставил. То есть вот этот бугель, который мы ремонтировали, здесь я уже закрыл, потому что, ну, пока все. Бугель мы поставили, затянули. Также поставили эту планку, тоже везде затянули, кроме этой шпильки, потому что эта шпилька должна маленько подсохнуть. Резьбовый герметик, как я вам говорил. А завтра уже после работы я это все затягиваю и полностью собираю все под капотку. Итак, это следующий день. В итоге бугель на распредвал я закрутил. Крышку мы тоже все закрутили, обтянули, поставили плюс, подключили полностью всю электрику. Также там подключили полностью все. И в итоге сейчас будем заводить. Вот еще осталось. Иначе мы бы без педали газа были. В итоге все прикрутил. Тут тоже пластики все поставил. Сейчас будем заводить и смотреть, как работает. Сейчас машину заведем, посмотрим, что работает нормально. Масло я уже проверил, там уровень. Сейчас зайдем в магазин, купим литр масла, затем отправимся на мойку, помоем внешку, помоем салон. Погнали. Итак, мы машину уже помыли, приехали к дому. Знаете ли, какую я фишку нашел в своей машине? Это кондиционер. Сейчас покажу. То есть, смотрите, стоит драйв, на тормозе нога, а обороты плавают. Как включил видео, обороты перестали плавать. Но включаем кондиционер, обороты поднимаются и перестает плавать обороты. То есть она держится, как и должна, и обороты не плавают. Получается, включается второй вентилятор, и обороты перестают плавать. Как это связано, конечно, я не знаю, но еще раз говорю, то есть получается, если включаешь кондиционер, хотя у меня его нету, но включается дополнительный вентилятор, обороты поднимаются, и обороты перестают плавать. То есть они держатся стабильно. Но как включаешь кондиционер, обороты маленько проседают и начинают обороты плавать. Не знаю. Сейчас масло еще раз проверим, подтекает или нет, потому что я закрутил все, еще раз перепроверил, вроде нет. Мы сейчас машину помыли, сейчас проверим, масло течет либо нет. По итогу мы заглушили мотор. Еще раз вот там прошелся пальцем, посмотрел, есть ли масла или нету, и еще раз там прошелся. Масло нигде ничего не подтекает. Также завтра посмотрю еще на холодную, подтекает либо нет. Если не подтекает, все, мы победили, ура! А если вам это видео понравилось, подписывайтесь, ставьте лайки, комментируйте. Также не забывайте подписываться на Инстаграм и на Драйв 2. Всем до скорого, всем пока!